я вам сыграю песню нашего барнаульского композитора Александра Четверякова. Называется «Я влюблен в тебя, Алтай». Если мы, исполнители народных, не будем играть народную музыку, то кто же тогда будет играть? Скрипачи, будут пианисты, вот там приходится. Сейчас я вам сыграю, значит, такую военную песню, русскую народную песню, которую пела Лидия Русланова, называется «Валенки».